Привет, дорогие друзья, с вами прикольный чел Майнкрафт, и сегодня я вам покажу, как делать свои самые первые шаги в Майнкрафте. Это мой домик, я его строила, я его сама построила, но я его построила в креативе. Вот, и чтобы сделать свои первые шаги, вы можете почитать в интернете, как играть в Майнкрафт, смотреть на ютубе много роликов. Ну, в основном, как я училась играть, там были только летсплеи и всякое такое. Вот. Ну, советую вам, если вы первый раз играете в Майнкрафт, то играть в креативе, потому что так намного легче. А когда вы уже поняли, когда вы уже поймете то, что вы научились там играть в креатив, то попробуйте уже режим выживания. Я советую вам в креативе построить себе дом, как я это сделала. Я построила дом в креативе и играю с этим домом на выживании. Вот. И у меня тут есть пес. Курица, не приставай к моему псу. Смотрите. Ой. Курица. Как сейчас. Оп. Ребят. Вот. Бежим. Мы можем ударить курицу. Как ее ударить? Почему она не ударяется? Ребят. Что странное. Ребят, блин. Курица не ударяется. О, уже ночь. Пора идти домой. Будут появляться разные скелеты и так далее. Закрываем дверь. Ой, извиняюсь. Закрываем дверь и ложимся спать. Обязательно в первую ночь вам понадобится кровать, потому что если вы играете на выживание, то без кровати вы не сможете. Сейчас надо покормить песика моего. Я его кормлю жареной курятиной. Ну, я просто в креативе взяла ему еды. Готово. У меня еще осталось 47 еды ему. И, конечно, у меня есть тоже еда. У меня есть тут, например, 62 хлеба, золотых яблок много. И зачарованные золотые яблоки есть, и обычные. Вот. Ну, для начала, чтобы сделать свои первые шаги, я советую вам построить домик. Домик я советую вам строить небольшой. То есть, например, вот берете на первую ночь, чтобы вам жить. Чтобы вам пожить. Берете дом, можно построить. Вот. Построили, вот. Строим. Играть мне от такого лица немного неудобно, конечно. Потому что блоки не ломаются. Вот. Ну, строите тут небольшой домик. Стенки. Можете, конечно, скачать себе моды. И тогда будет вам легче. Но я играю без модов. Мне легче играть без модов. Строим. У меня был стак. Паук вон там. И опасайтесь мобов. Они вас могут ударить. Ну, вы знаете, я думаю. И убить. Сейчас. Я говорила уже то, что от третьего лица играть немного неудобно. Потому что блоки сразу все не ставятся. Вот. Вот, ребят.
также вы делаете еще минимум 3 блока, то есть ставите раз. Так, это не всегда. То есть смотрите, у вас будет высота в 3 блока. То есть вот первый этаж блоков, вот это второй, вот это третий. Нам делать надо стенки и обязательно потолок. Ночь, точнее утро, идет 10 минут. И за 10 минут вам надо успеть построить себе дом. Что ж, с вами был Прикольный Чил. Если хотите больше таких видео, пишите в комментариях. Пока-пока.